Всем привет! Расскажу я про ручейковый ремень, про его нюансы, как менять я рассказывать не буду, что, чего и как. Короче, про ремни ручейковые. Расскажу я сначала про их боязнь. Первое, чего боится ручейковый ремень, это текущей солярки. Ну, не у всех, конечно, дизельные машины, но и не у всех, конечно, текет насос. Но фишка в чем, что когда текет соляра и попадает на ремень ручейковый, он разбухает. То есть он просто-напросто растет в размерах. Он становится настолько широким, что он не влазит в ручьи, его начинает выкидывать. Был ли у меня случай, что тек насос на 806-м Peugeot, и получается за 3 месяца у него было 2 встречи, по-моему, или что типа такого. Получается, выкидывает ремень, закидывает его под ГРМ и тра-та-та. Второе, чего боится ремень, это перекос роликов и заклинивание роликов. Ну и второе, также написано АТФ-ки, тоже боится ремень, потому что, ну конечно, заклинивший ролик по-любому ремень соскочит, просто смотря в какую сторону он соскочит, в сторону наружу или в сторону ГРМ. Это второй нюанс. Ну, получается, перекос тоже может, допустим, на BMW 39-ки, 2.5 дизель, 3.0 дизель. У них есть такая качалка. Там рычаг, он идет через плиту, переднюю моторную плиту. И там бывает, он вытирается из-за колебаний и дает сильный перекос. Из-за этого слетают ремни. И, как правило, их в основном потом рвет. АТФ. АТФ-ка тоже делает, получается, не так, как соляра, из-за нее ремень разбухает. Из-за нее ремень превращается в жидкую резину. То есть, как бы он скрипеть, свистеть не будет там на генераторе при заводке с утра. Но фишка в том, что вы когда возьмете за этот ремень, вы выможетесь так, что потом даже мылом тяжело будет отмыться. Ее надо будет снимать чуть ли не растворителем, потому что это уже как жидкая резина уже просто, и в основном вот этот ремень после АТФ-ки, в основном он становится скользким и тоже может перепрыгнуть через ручьи. И смотря какое расстояние между мотором и лонжероном, может начать об лонжерон тереться, иногда его расплетает и там начинает лоскуты гонять по кругу. И самое главное, чтобы этот лоскуток не заскочил под ГРМ. Так, третье у нас моторное масло. Ну, конечно же, у многих с клапанной крышки подтекает масло, там с турбины там потеет, вагон. Как бы ремень моторного масла особо сильно не боится, но тоже рисковать не надо. Лучше эти утечки устранять, чтобы на ремень ничего не попадало. Все-таки это агрессивная среда для ремня. И что, камушки. Иногда у людей не стоит боковая защита от правого колеса, если это нормальная машина, там не японка леворульная, праворульная. Там в основном моторы с другой стороны, перевернуты в другую сторону. Камушки. Бывают мелкие камушки, они тут не видно, заскакивают между ручьями, маленькие камушки, и начинают изнашивать шкивы. И получается, утром у вас может из-за этих мелких камушков посвистывать ремень. Поэтому, конечно, лучше есть, самое главное, чтобы ремень не торчал голый возле колеса. Снизу защиту ставить не обязательно. Главное, чтобы была боковая защита от колеса, потому что все эти камушки, вся эта дрянь, она летит от колеса. Потому что может даже камушек попасть под ремень и порвать его. Так, расскажу еще такой нюанс, который был в случае, конечно, ладно, это, наверное, в другом видео расскажу. Видео будет про встречи в моторах, из-за чего они бывают, это будет следующее видео, можете посмотреть. Расскажу еще про ручьи на шкивах. Из-за вот такой формы ручьев в основном начинает свистеть ремень и идет повышенный его износ. Получается, вы утром заводите машину и слышите свист
посвистела машина, там газанули пару раз, там генератор переключился в другой режим и начал заряжать аккумулятор на более повышенных оборотах. Фишка в чем, что, допустим, шкив коленвала, он гораздо больше в диаметре, чем шкив генератора. Из-за этого шкив генератора чаще всего быстрее изнашивается, и у него получается форма зуба меняется. И получается, что вы ставите новый ремень, он здесь ложится под одну форму зуба, на генераторе ложится под другую форму зуба, и каждый шкив пытается переделать ремень под себя, из-за этого идет высокая, получается высокий коэффициент проскальзывания, из-за этого свистит. Либо надо менять такие ролики на генераторе. Я даже один раз видел в 407-м Peugeot шкив генератора алюминиевый. Зачем это было сделано, я не знаю. Но это, конечно, полный бред. Там стальные даже изнашиваются, не говоря уже о алюминиевых. Но бывает, допустим, у Volkswagen еще шкив коленвала алюминиевый. И тоже он, получается, шкив генератора идет обгонной муфтой. И как бы тут идет наоборот. Тут шкив коленвала быстрее изнашивается и получает вот такую форму. И тоже, получается, человек жалится, что у него идет посвистывание ремня. Чтобы это посвистывание устранять, это надо заменять изношенные детали. Либо подправлять их на токарном станке. Конечно, лучше не рекомендую, лучше поменять на что-то хорошее. Может быть, из-за недотягивания ремня посвистывания. Но это редко в каких машинах, в которых есть ручная подтяжка ремня. Сейчас в основном во всех новых это идет автоматическая натяжка. Еще может посвистывать ремень, когда заклинивает обгонная муфта на генераторе. В основном это видно, когда вы открываете капот, и у вас получается натяжной ролик с качалкой вот так скачет, и ремень сам дрожит. Это в основном первый признак того, что на генераторе заклинила муфта. Она может, в принципе, быть, как бы руками проверять, она может быть и нормальная, но она может подклинивать. Иногда даже она заклинившая, просто ремень прыгает, но не посвистывает. Как бы нюансов много. Так, что еще хотел рассказать? Да, в принципе, все рассказал. Подписывайтесь на канал, смотрите видео, здесь будут другие ссылки на видео, поэтому смотрите, ставьте лайки, можете дизлайки. Спасибо за просмотр, до свидания.